снова ну, здравствуйте. Почему я это говорю? Потому что год назад мы с вами виделись, и вы сказали при передаче школы из областного подчинения городской, что все было идти краще. На сегодняшний день краще стало таким ужасным, что у меня дрожит голос. Я как мать, как представитель батькиевской громады своей школы, пришла вас не просить, я пришла требовать. Прошу, разберитесь в ситуации и защитите наших детей, которые доведены до состояния стресса лучшая школа почему-то осветляется в самой негативной, в самой худшей, я не знаю, форме, которая может быть. Ситуация зашла в тупик. Если вы не вмешаетесь и не защитите нас, дети выйдут, блокируют дороги. Ну, то есть там такие радикальные заявления. Из от детей, не родителей, детей мы теперь их сдерживаем. Понимаете? Пожалуйста, сделайте так, чтобы конфликт завершился, чтобы наш директор руководил нами, потому что нас это устраивает, чтобы наша территория была такой, какая она есть, парках, с парком, Що білками, ми Пустите, розподи, Пожалуйста, на Спасибо. Найкраще рішення в даній ситуації це об'єктивно підійти і повірша Дученська міська рада, це все зробить. Ті, хто педалюють дане питання і пробують з цього політику зробити, я думаю, ми самі розуміємо, для чого вони це роблять. Вони намагалися зробити в одному населеному пункті, в іншому. <говори> Не обидно. Давайте то, на школі. То, в даному. То, <говори> та я чую вас. <говори> Боже мой. Давайте, такой момент. <говори> якби послухайте сюди, відповідаю вам, шановні батьки, якби міський голова хотів фугості зняти, то він накручував би накручував цю ситуацію таким чином.